Моє вітання усім, хто щойно приєднався до дев'ятого каналу. До виборів народного депутата України від 27-го виборчого округу залишаються лічені дні. Мешканці багатьох районів Дніпра. Частини Самарського, центрального та Соборного районів зможуть обрати свого представника у Верховній Раді. Тема актуальна, якщо не гаряча. Сьогодні до нас завітав кандидат у народні депутати Анатолій Крупський. Анатолій Федорович, я вас приветствую в нашій студії. Добрий вечір. Дійсно, вже в це воскресення ізбирателі пойдуть почнуть віддавати голоса за того, кому довіряють. Вы в этой избирательной кампании не делали, скажем так, резких движений, не прыгали с места в карьер, как многие другие ваши коллеги. Сейчас активная фаза, завершающая фаза предвыборной избирательной гонки. Все ли удалось? Ну, конечно же, за такой короткий период времени все сделать невозможно и нереально. Хотя для этого желание, стремление и возможности есть. Есть опыт моей предыдущей работы, есть знание проблем округа. И та команда, которая сегодня работает со мной, которая пропагандирует меня как кандидата по 27-му избирательному округу, делает все возможное, чтобы довести к сведению избирателей преимущество моей кандидатуры по отношению к другим и несмотря на то, что мы действительно начали старт избирательной кампании позже практически всех кандидатов, есть положительные, нарастающие итоги. В результате наших встреч, тех конкретных дел, которые мы сегодня делаем на округе, с каждым днем становится все больше у нас тех людей, которые готовы отдать за меня свой голос, и это не может меня радовать как кандидата. С другой стороны, это возлагает на меня дополнительную ответственность, потому что за те договоренности и обещания, которые были сказаны на встречах, необходимо отвечать. И я, не привык по-другому, начал то или иное дело, я всегда его довожу до завершения и, конечно же, стараюсь. Делать так, чтобы было нормально, возможно, смотреть людям в глаза, чтобы не было стыдно за то, что сказал и не сделал. Я проблемы округа знаю, я способен и готов их решать и надеюсь на поддержку избирателей, жителей округа. Избирательная кампания для любого кандидата – это, безусловно, стресс. Но если проанализировать предыдущие избирательные кампании, того же городского головы, где вы тоже участвовали, то эта избирательная кампания проходит для вас значительно чище. Но вот на чем базируется ваша тактика, если говорить о тактических действиях? Ну, прежде всего, на уверенности и правильности своей программы, которую мы отработали вместе с коллегами, на тех действиях, которые мы уже делаем, и то, что сегодня каждый день проводим встречи, то, что сегодня мы через сеть агитаторов доводим до избирателей суть программы, и это делается, правильно было вами сказано, не в каком-то хаотичном или рваном таком ритме или режиме. Говоря спортивным языком, мы набегаем на финиш. И набегаем уверенно. Для того, чтобы первым разорвать ту ленточку, которая будет главным приз. призом 27, 27 округе 17 числа. Если говорить о внешних данных кандидату народные депутаты Анатолий Крупский, седых волос, безусловно, добавляется. Но вместе с этими седыми волосами мудрости точно тоже добавляется или как? Наверное, конечно же. Да, седые волосы ⁇ это хорошо, с одной стороны, с другой стороны. За этим стоит большая, кропотливая, а порой на грани фола работа. Так получилось, что работая первым заместителем мэра города, мне пришлось решать самые сложные задачи, в том числе и задачи, которые были связаны с трагическими ситуациями в нашем городе. Это и взрыв газа на Мандриковке, и опять же взрыв газа на Героев-19, когда пришлось разбирать девятиэтажный дом после взрыва до четвертого этажа, делать экспертизу панелей, вновь собирать и практически обеспечить, чтобы люди себя при этом чувствовали комфортно, расселить создать условия, обеспечить сохранность имущества. Это оползни, тот же оползень на улице Войцеховича, в центральном районе, бывшем Кировском, когда оползень снес несколько гаражей. По счастью, это то, что не пострадал никто, пострадала только техника, имущество. Люди живы, здоровы. Но это тот звонок, который сегодня заставляет нас задумываться над проблемами. И сегодня такая проблема по оползням существует и в Соборном районе. Это прежде всего жил массив «Сокол». Как бы там ни делались, проводились мероприятия противооползневые, но Угроза существует, и сегодня, если планомерно не заниматься этой проблемой, будет ситуация сложной. Я не хотел бы, чтобы это повторилось, и вместе с руководством города на уровне центральных органов власти необходимо заниматься. Готовясь к нашей с вами встрече, я вот посмотрел вашу программу избирательную, вот жилмассивы под ключ и создание УСМД. Вот в какой степени они, на ваш взгляд, согласуются между собой? Они прямо зависят друг от друга, потому что сегодня государство сказал о том, что ну с 1 июля, сейчас этот э, закон на год немножко сместили по времени, что мы собственники жилья, мы должны обеспечить его содержание, эксплуатацию. Э, я считаю, это решение было принято поспешно и вообще не обдумано, потому что невозможно сегодня э, жителям самостоятельно без участия государственных структур, органов местного самоуправления, решить вопросы жилого дома. У нас жилой фонд построен практически в 60-е и 70-е годы. Это Сталинки и Хрущевки, которых очень большое количество. У нас массивы Победа, Сокол, часть Приднепровска, но на моем округе избирательном, это старая часть, которая после войны, когда в 1954 году строилась поднепровская станция, строились двух-трехэтажные дома. Они уже морально и физически себя быстрее. изжили. Им нужно проводить капитальные ремонты. Не найдут жители создав общество совладельцев, столько средств, чтобы обеспечить, прежде всего, ремонт и кровель. Если есть инженерное оборудование, лифт, произвести текущий или капитальный ремонт или вообще заменить а заменить лифт это около 700 тысяч гривен выполнить работы по замене инженерных коммуникаций ведь чего греха таить практически в каждом подвале есть утечки воды канализации необходимо делать работу по установке прибора учета тепловой энергии потому что тепловая энергия сегодня ну извините на вес золота по предварительным просчетам в эту зиму жители от городских тепловых сетей будут получать тепловую энергию в пределах 32-35 гривен за квадратный метр. Это около 2000 за трехкомнатную квартиру. И все это возложить на плечи жителей и уйти в сторону, я считаю, это неправильная государственная политика. И одной из моих первоочередных задач я вижу на уровне государства решить основную задачу. Обеспечить Наличием финансовых структур, которые смогут предоставить населению долгосрочные кредиты под гарантии государства на выгодных условиях, в пределах 20-30 лет, под минимальные проценты, чтобы люди получили эти кредиты, эти общества совладельцев, которые будут создаваться, и за короткий период времени сделали утепление домов, замену инженерных коммуникаций, то есть устранили э, те. Побочные эффекты, которые позволяют сегодня людям оплачивать за потерянное тепло, за утечку воды, а за счет экономии этих энергоносителей. А выплачивать кредиты, возвращать кредиты и, естественно, жить более в комфортных условиях. Что касается массива под ключ, я этим занимался очень давно и занимаюсь сейчас. И мне приятно, то что сегодня на моем избирательном округе этот проект начал реализовываться два 28-этажных здания жилых дома, которые находятся на победе. Это первые экспериментальные дома, которые были построены в советские времена по технологии монолитного железобетонного строительства. Сегодня утепляются. На это тратится средства городского бюджета. Я благодарен депутатам городского совета, что они продолжают эту работу. Но я не согласен с тем, что на это тратится только деньги городского бюджета. А где государство? Ведь город сегодня наш. зарабатывает серьезную копейку в государственный бюджет. Должна быть отдача. Давайте поговорим о еще тех проблемах, о которых вам доводилось слышать на встречах с потенциальными избирателями. То есть коммунальный блок, это понятно. Что еще болит? Транспорт. Сегодня, опять же скажу, что зная территорию округа и зная ту проблематику, которая есть, и будучи первым заместителем, мне удалось через соответствующее финансирование из городского бюджета, начать работы по продлению троллейбусного маршрута до, будем говорить, нового моста, до конца жилмассива Победа. Мы проработали троллейбусный маршрут на жилмассив Сокол от Запорожского шоссе. И это тоже решение проблемы, которая сегодня транспортного обеспечения жителей этого массива. Нам удалось в прошлом году купить впервые я бы сказал так, за годы независимой Украины 10 новых троллейбусов. При этом мы обеспечили работу Южного машиностроительного завода. В этом году есть переходящий остаток с прошлого года. Я надеюсь, что пройдет тендер и, возможно, город сегодня надеюсь, на то, что купит еще 10 троллейбусов. Вообще, я считаю и э, настаивал на том, чтобы в течение пяти лет полностью заменить троллейбусный парк. Это комфортабельные... Троллейбусы, которые оборудованы кондиционером, которые имеют низкий посадочный пол, для того чтобы ветераны, наши уважаемые, люди с ограниченными физическими возможностями могли беспрепятственно пользоваться этим транспортным средством. Я уже говорил о том, что сегодня необходимо решать вопрос теплоснабжения, дешевого теплоснабжения. То, что тарифной политикой нужно на государственном уровне ставить очень острый вопрос. Не может быть цена газа для населения дороже, чем для промышленной группы. Не может сегодня население покупать газ по цене дороже, чем мы добываем у нас в стране. Стоимость газа добычи на Украине собственного газа составляет в пределах 100 долларов, это около 2,5 тысяч гривен, но население сегодня заставляют платить. Около 8 тысяч за тысячу кубических метров. Это грабеж? На мой взгляд, такими действиями, может быть, хотят истребить граждан Украины. Ну, то есть, знаете, методично, планомерно мы изо дня в день читаем сводки и видим, что население становится, количество населения становится меньше. Те, кто приходят к власти, потом забывают о своих обещаниях. Вот, почему так происходит? знаете, Я в одном из выступлений сказал о том, что, к сожалению, у нас, если проанализировать, представительство выходцев из города, из нашего региона в высших органах власти, на высших руководящих постах, в том числе и в Верховной Раде, всегда довольно-таки большое количество. Но, к сожалению, только переступив границу города Днепропетровска или нашего региона и став ногой на киевскую землю, сразу эти люди становятся киевскими, но не днепропетровским. И это главная беда, на ваш взгляд? Ну, понимаете, забывать о том, откуда ты и что ты можешь сделать в соответствии с законом, не нарушая законодательство, для своей территории, я считаю, это не должно быть. Ведь лоббируют интересы представителей других территорий, и получают какую-то лишнюю копейку, извините за такое слово, из государственного бюджета. И ремонтируются памятники, площади, площади, отмостка новая, здание. Все, все делается, но не в Днепропетровске. Мы никак не можем решить проблему метрополитена. Я надеюсь в этом году, а в прошлом году опять же скажу, что мы все сделали для того, чтобы в этом году, даже я возглавлял конкурсный комитет, мы определили генерального подрядчика. В этом году, я думаю, в ближайший месяц-два работы начнутся. Это опять же под государственные гарантии по строительству метрополитена. И естественно, естественно, задача сегодня, в том числе и депутата Верховной Рады, отставить интересы нашего города, на уровне законодательной инициативы принятия соответствующих законов для того, чтобы максимально создавать комфортные условия для наших жителей. А будем создавать комфортные условия для наших жителей, они автоматически будут создаваться и для остальных территорий. Вы несколько раз в своем спиче сказали слово «создавать». Вот если говорить о создании и развитии, <класс> вообще насколько это возможно, когда в стране существует и политический, и экономический коллапс? Действительно, меня как жителя нашей страны и как э, человека э, возмущает, а порой у меня э, возмущение уже, так сказать, зашкаливает, когда я вижу в Верховной Раде вот эти э, блокирования трибун, выяснение отношений не словом, а при помощи каких-то физических действий. Вы, кстати, тренируетесь на всякий случай, там, удар слева, справа, хук. Нет, потому я что не трени мало ли я, придется... Я удары не тренирую, я несмотря на то, что уже определенный возраст, к сожалению, есть за плечами. Я играю в хоккей, и вот сегодня вечером пойду потренируюсь. А хоккей – это игра настоящих командная. Мужчин. Да, настоящих мужчин. Там не надо бить кулаком там, или рукой, хотя бывает и не без этого. Хоккей есть хоккей, но тем более это такая силовая игра. Я не буду прибегать к таким методам. Основной метод – это убеждение – и через убеждение нужно человека э, заставить, либо поставить те рамки, чтобы он э, действовал аналогично. Удар всегда э, нанеся, жди ответного удара. Будем друг другу, извините, морды бить, ну, кровь будет течь, а что дальше? Ну, как Высоцкий, помните, говорил, морды будем после бить, я вина хочу. Но а, на самом деле, если от шутки к серьезному, вот оказавшись в Верховной Раде, вы же прекрасно понимаете, что надо работать в команде, договариваться. А вот а, определенное направление единомышленников вы видите? В депутации, я меня выдвинула партия Возрождения. У нас есть хорошая депутатская группа э, в Верховной Раде, и те сегодня законодательные инициативы, те программы, которые вносятся на рассмотрение Верховной Рады, они мне симпатичны, они направлены на то, чтобы сегодня максимально создать экономические предпосылки, а мы сейчас говорили и о том, как решать те наболевшие проблемы. Пока мы не сдвинем с мертвой точки наш экономический потенциал, а его можно сдвинуть только в той ситуации, когда предложить нашим э, промышленным предприятиям, нашим э, бизнес-структурам, нашим предпринимателям э, среднего, э, низкого уровня нормальные налоговые правила ведения бизнеса и работы, э, создать условия для того, чтобы деньги, которые не зарабатываются, максимально шли на техническое перевооружение, чтобы наша продукция была э, конкурентоспособной. Идя в Европу, никто не будет покупать у нас то, что сегодня не подходит под европейские стандарты. А для того, чтобы это сделать, необходимо техническое перевооружение, нужна новая инженерная мысль, новое оборудование, на это нужны деньги. Мы сегодня говорим о медицинском обеспечении. Но не может сегодня быть качественное медицинское обслуживание населения, когда в стране, в государственном бюджете, менее 5% внутреннего валового продукта закладывается в бюджете на эту отрасль. Надо более 5%. Тогда мы будем обеспечивать бесплатную первичную медицину, как то гарантируется Конституцией Украины. Тогда мы будем обеспечивать качество обслуживания и закладывать фундамент на завтра на здоровое будущее поколение. Это очень важно, я с вами согласен, тем более, что имеем факты, когда замминистра наши земляки берут большие взятки. Вот с этого тоже все начинается. Естественно, над этим нужно очень серьезно, и я вижу, что сегодня предпринимаются всяческие правильные меры, чтобы прекратить этот порочный круг, который, не знаю, когда был заложен, когда, придя на государственную службу, каждый думает, где бы, чтобы взять дополнительных той заработной плате. Хотя э, я считаю, что сегодня государственным служащим необходимо тоже оплачивать достойную заработную плату, чтобы первое, от этого уйти. Второе, потребовать от государственного служащего исполнения э, своих обязанностей на должном уровне. Чтобы не было э, таких случаев, когда люди ходят по кругу с наболевшим проблемой либо вопросом, и результат... Э, они никак не могут добиться результата, либо дождаться какого-то решения их э, ситуации. У нас не так много времени, 30 секунд. Обратитесь к своему потенциальному избирателю. Влюбить, не влюбить вы уже не сможете, вас и так все знают. Но прийти и отдать за вас голос, пожалуйста. Спасибо огромное. Я хочу обратиться к избирателям 27 округа. Но прежде всего прийти на избирательные участки. Несмотря на погодные условия, они обещают быть довольно-таки жаркими. Отпускная кампания. Все, кто будет на территории округа в этот день, найдите возможность прийти и отдать свой голос. Я за оставшиеся дни буду делать все для того, чтобы доказать свое преимущество по отношению к другим кандидатам, І доказати своє преимущество на виборах. Дякую, Анатолій Федорович. Ну нашим глядачам нагадаю, що у гостях 9-го каналу був кандидат у народні депутати по 27 му округу Анатолій Крупський. Пильнуйте себе, і хай вам щастить.